Массированная атака РФ по Украине этим утром. Российским чиновникам приказали удалить Телеграм, а Франция продлила арест Дурова. Армия России массово чистит переписки, а Белгородскую область местные власти отрезают от Федерации. Пролетарск горит 8-е сутки. Масштабный пожар в Крыму. Россияне убили советника по безопасности Reuters. Главные новости на этот момент. Далее. А как вы думаете, чем это все закончится? Нашей победой однозначно. Только, боюсь, от Украины ничего не останется. А что такое победа вот в этом случае? Победа, чтобы жили все в мире. И никто на наше государство не нападал. Чтобы жили все в мире, но от Украины ничего не осталось. По такому принципу и действует Россия. Этим утром страна-террористка снова атаковала энергетику Украины. По всей стране введены отключения света. И, к сожалению, есть погибшие. Мэр Луцка сообщил о прилете по объекту инфраструктуры и погибшем человеке. Взрывы звучали также в Киеве, Виннице, Кривом Роге, Крапивницком, Днепре, Львовской области, в Одессе. Информация о погибших сейчас уточняется. Но точно известно, что есть погибшие на Днепропетровщине. И одного гражданского убили в Запорожском районе, как сообщил Иван Федоров. По всей Украине введены экстренные отключения света, сообщает ДТЭК. Россияне атаковали энергообъекты во Львовской области, как сообщили в ОВА. В Киеве в нескольких районах города нет воды, пишут паблики. В Полтавской области в результате обстрела пострадал промышленный объект. Об этом сообщил губернатор Филипп Пронин. Ранены 5 человек. Также отключения на объектах Укрэнерго. ДТЭК ввел экстренные отключения. Оккупанты вновь бьют по объектам энергосистемы в областных центрах Украины. И более того, сегодня крылатые ракеты долетели аж до Закарпатья. Местные ОВА показали работу пулемета, якобы по ракете на границе Закарпатской и Львовской областей. На видео в соцсетях пишут, работает Закарпатский 650-й отдельный зенитно-пулеметный батальон ВСУ. Збив! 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 В Киевской области есть повреждения объектов инфраструктуры. Известно об одном раненом. Он в больнице. Еще 3 человека пострадали в Николаевской области. В Днепропетровской из-под завалов дачного дома достали мужчину. Ему оказывают помощь. В общем, 15 областей Украины пострадали сегодня утром в результате российской массированной атаки. Следите за обновлениями на 24 канале. Мы расскажем обо всех последствиях этой атаки, этих ударов. А пока движемся далее. Больше недели пылает в Ростовской области. Большой пожар на нефтебазе в Пролетарске потушить не могут уже 8-е сутки. Местные жители все так же жалуются, что дыма очень много, им тяжело дышать. Но никаких экстренных мер не предпринимают. Кадры портятся, замутненные получаются кадры. Напомню, пожар на нефтебазе начался после атаки украинских БПЛА. По данным аналитиков, там были уничтожены как минимум 14 цистерн с топливом. Что такое безопасность от Путина? В РФ сообщают об атаках дронов в Саратове и Энгельсе. В сети показали кадры с беспилотниками, которые поражают ЖК Энгельс-Сити-4, а также падением дрона на ЖК Волга-Скай, самый высокий дом в Саратове, и последствиями инцидента. По словам губернатора Саратовской области, силами ПВО вроде бы ликвидированы БПЛА и есть факты падения обломков в жилые дома в Саратове и Энгельсе. Российский чиновник добавил, что экстренные службы работают в усиленном режиме. А тот факт, что российское ПВО опять сбивает все прицельно на жителей городов, налицо. Я напомню, что в Энгельсе расположен аэродром, на котором базируются стратегические бомбардировщики Ту-95. Пишут, что 11 из них в это же время взлетели, чтобы бомбить Украину. От домов до летной воинской части и военного аэродрома в Энгельсе в среднем 15 минут езды, как отмечают российские источники. Паблики пишут, что количество пострадавших в результате атаки БПЛА на Саратов возросло до 4. Одна женщина в тяжелом состоянии госпитализирована, как пишет местный губернатор. В МО РФ заявили, что за ночь над территорией Федерации всего сбили 20 беспилотников. В
Крыму разгорелся пожар на 15 гектаров. Как сообщают в российском МЧС, вертолеты Ми-8 сбросили 35 тонн воды на очаг возгорания. Порядка 100 человек эвакуируют из СНТ «Рассвет» в районе поселка Орджоникидзе на юго-востоке Крыма из-за природного пожара. По словам гауляйтера Аксенова, риск распространения огня существует и на территорию садового товарищества «Волна». Россияне утверждают, что пожар разгорелся по природным причинам, но особого доверия их источникам никогда нет. В Белгородской области подняли флаг Украины на водонапорную вышку. Видео снято в Гайворонском округе, селе Новостроевка. Россия продолжает терять контроль над своими территориями. И даже на Первом канале уже проскакивает правда, что это никакая не атака на Курскую АЭС, которую героически отбили, а банальная брешь в российской обороне. Я бы еще отметил такую важную вещь. Это, так скажем, ловушка первоначального успеха. Мне все равно кажется, что не рассчитывали на такой стремительный прорыв в украинском генштабе. То есть, что-то пошло, видимо, не так в нашей обороне. То есть изначальный план у Украины был поменьше, и тут им предоставилась возможность зайти глубже. И в голове украинского командования что-то щелкнуло, и они сказали: вот, это наш ключ к успеху, сейчас дойдем далеко вперед, поэтому все резервы, всех, кого только можно, кидаем в этот прорыв. И даже тогда, когда сейчас мы останавливаем их эффективно, все равно вот эта инерция идет. Все равно украинский генштаб запихивает вперед солдат. Вперед, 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 просто потому что они не могут признаться себе и не могут признаться, не знаю, Зеленскому, западным кукловодам, что не удастся дальше проломить оборону, дойти до Курска и так далее, вот на этом направлении. Понятно. Это просто такая ловушка успеха. В связи с событиями в Белгородской области ограничат въезд еще в 3 населенных пункта. О полном закрытии сел Дроновка и Порос Гайворонского округа и Старый Хутор Валуйского округа сообщили на заседании правительства, и именно Вячеслав Гладков. Этот вопрос рассмотрят на ближайшем заседании регионального оперштаба. Также губернатор поручил обеспечить меры соцподдержки для жителей территорий, которые предусмотрены для тех, кто попадает в эту зону ЧС, и включить их в реестр федеральной помощи по предоставлению жилья. В ближайшее время якобы власти проведут встречи с жителями сел, если доедут, или где-то в Курске, как обычно. Реальное отношение Кремля к жителям Белгородской области или оккупированных территорий озвучила пропагандистка Татьяна Монтяна. Изначально донецкие считали, что вот мы какие-то не такие. И вроде объедки кидают, и в будку не пускают. Но они просто увидели, что к Белгородчине отношение плюс-минус такое же. То есть все честно, все на равных. И какой вывод? И примерно попустились. Вот оно такое. Что начальство интересует только то, что у самого начальства. А простые люди не интересны никому и нигде. Хоть в Донбассе, хоть в Белгороде, хоть где наводнения были, никому ничего не интересно. Также российская Минобороны отчиталась о сбитии, в том числе над Белгородской областью, беспилотников этой ночью. Давайте увидим. Игорь, сори! Тем временем в Курской области продолжают бороться с нацизмом патриотическими роликами. Первое, что хочу отметить, к Смирнову в Курск приехал террорист Денис Пушилин, у которого в самопровозглашенной так называемой ДНР, видимо, все так хорошо, что он поехал помогать курянам. Ребята из Донецкой Народной Республики приехали, работают здесь, помогают им. Это совместная жизнь, это наша одна большая семья. И мы так и будем продолжать жить на нашей земле, развивать ее и защищать ее, чтобы она была свободной. В Рио губернатор Алексей Смирнов принял участие в заседании Координационного совета Минобороны России по вопросам военной безопасности приграничных территорий. Я напомню, что на этом совещании Смирнов докладывал о том, сколько людей добровольно сбежало из области, а таких, по его словам, уже 133 тысячи. Но в следующей минуте видео в Рио губернатор уже говорит о скором освобождении Курской области. Опять здесь идут бои, опять танки с крестами. Они горят здесь на этих полях. Мы уверены, что область будет
освобождена в скором времени. И те районы, которые вот сейчас подвержены атакам, они будут восстановлены. И будет еще одна памятная дата для курян, для россиян. День новой победы и освобождения на нашей Курской земле. Франция продлила арест основателя Telegram Павла Дурова, пишет AFP. Первоначальный срок задержания для допроса во Франции может занять максимум 96 часов. После этого судья должен либо освободить Дурова, либо предъявить обвинение и его арестовать. Сегодня прокуратура Парижа планирует сделать заявление для прессы в связи с делом Дурова, как сообщают Роспропагандисты. Российские телеграм-каналы утверждают, что сотрудникам ряда силовых ведомств, а также чиновникам администрации президента и правительства России пришло распоряжение удалить свои служебные переписки в Телеграм. Пропагандистка Симоньян призвала это сделать всех, у кого были чувствительные переписки в мессенджере. Что главное в истории с Дуровым? Что все, кто привык пользоваться телегой для чувствительных разговоров, переписок, должны прямо сейчас эти переписки удалить и больше так не делать, потому что Дурова закрыли, чтобы забрать ключи, и он их отдаст. Роспаблики пишут, что Путин поручил создать полностью российский аналог Telegram и ждет результатов через месяц. На новый мессенджер якобы должны будут перейти все чиновники, военные и сотрудники спецслужб. Поручение заняться его разработкой поручили ряду министерств и ведомств, в частности Минцифры, Минобороны, ФСБ, Роскомнадзору и службе спецсвязи. Напомню, что миллиардер и владелец сети X Илон Маск призвал власти Франции освободить Дурова и всячески высказался о притеснении свободы слова этим задержанием только в собственной манере. В одном из постов Маска в связи с задержанием Дурова говорилось: «Точка зрения. В Европе 2030 год, и вас задерживают за то, что вы лайкнули мем». Российская пропаганда с вечера субботы пытается использовать новость с Дуровым, чтобы показать, что на Западе ситуация со свободой слова в интернете еще хуже, чем в России. Кроме того, обернуть ситуацию себе на пользу, встроив события в методички. Медведев орет, что Дурова арестовали за то, что он русской крови. Экс-мэр Архангельска Донской вышел на одиночный пикет в поддержание свободы слова. И об этом давно забытом в России явлении заговорила и омбудсменка РФ Москалева. Совершенно очевидно, что истинной причиной ареста Павла Дурова является попытка закрыть Telegram интернет-площадку, где можно узнать правду о происходящих событиях в мире. Это вызывает протест у всех, кто стремится к свободе слова и построению многополярного мира. При этом всего несколько лет назад российские власти сами требовали от Дурова ключи шифрования и пытались заставить его сотрудничать с ФСБ. А после его отказа в течение 4 лет безуспешно блокировали мессенджер. И, кажется, до сих пор не оставляют попыток ограничить работу Telegram. Напомню, что Telegram в России время от времени блокируют уже давно, начиная с 2018 года. Тогда Таганский суд Москвы 13 апреля принял решение о блокировке Telegram в России из-за отказа передать те самые ключи для дешифровки сообщений пользователей. Фактически после того, как Дуров отказался сливать спецслужбам данные своих пользователей. Мессенджер может использоваться террористами, заявили в ФСБ, и 16 апреля Роскомнадзор направил операторам связи требование ограничить доступ к Telegram, а затем заблокировал часть IP-адресов Amazon, Microsoft и Google. Сейчас мессенджер, хоть и с перебоями на территории России, но продолжает работать. Однако The Moscow Times пишет, что последние несколько дней проблемы участились. В России 3-й раз за неделю произошли массовые сбои в работе мессенджеров не только Telegram, но и WhatsApp. Об этом свидетельствуют данные Down Detector и сбой РФ. Пользователи не могут установить соединение с серверами при попытке открыть переписку или канал. При этом пуш-уведомления в новых сообщениях продолжают приходить, но открыть их просто невозможно. Традиционно, если подключить VPN, то проблемы исчезают. В России считают это новой попыткой заблокировать Telegram. На канале пропагандиста Соловьева продолжают продвигать нарратив о спецслужбах США, которые дотянулись до Дурова сугубо по политическим причинам. Макрону, как нужны политические очки в глазах своих рабовладельцев Соединенных Штатов Америки. Ведь представители американских спецслужб неоднократно делали поползновения в адрес и Павла, и его сотрудников. Западные службы убеждены, что представители российских структур безопасности используют мессенджер для своей работы, а большая часть информационной войны происходит именно на полях Telegram.
Если хоть на секунду, в принципе, задуматься о характере обвинений в адрес Павла, то возникает вполне логичный вопрос. Где ордер на Цукерберга? На его площадках в открытую работают преступные группировки. Где ордер на директоров ФРС? Долларами расплачиваются за наркотики, оружие и людей, включая детей. Что касается его возможной дальнейшей судьбы, я консультировалась с французскими адвокатами и международными правозащитниками, и пока получаю только плохие прогнозы. А разве такие переписки не ведутся на платформе? Ведь, как цитируют Z-канал и главу Центра развития транспортных технологий Алексея Рогозина, арест Дурова равноценен аресту начальника связи российской армии. Тот заявил, что передача разведданных, корректировка артиллерии, трансляция видеопотока с коптеров и многое другое сегодня действительно осуществляется очень часто средствами Telegram. Да и пропагандисты говорят об этом, не скрываясь. Хочу сказать всем тем, кто хочет заблокировать Телеграм. Буквально вчера мы наводили Искандеры по Телеграмму. Артиллерия наша наводится по Телеграмму, авиация наша наводится по Телеграмму. Нравится кому-то это или не нравится, это реальность. Мы воюем в интернете. У нас, извините, трансляции с дронов идут через Discord, у нас наведение идет через Telegram, у нас работа с нашими источниками информации идет через Telegram. Нравится это кому-то, не нравится. Это ли те самые чувствительные переписки, о которых писала Симоньян? Думаю, после таких высказываний не остается вопросов, почему Россия так стремится забрать гражданина Дурова на свою территорию и собственноручно отнять у него все ключи, пока они не достались чужим спецслужбам. Традиционно это пытаются приправить историями об агентах США, патриотизме и мнимой свободе слова. И еще один вопрос. Если задержание Дурова сугубо политическое и европейское законодательство предполагает только экономические штрафные санкции за поступок, как утверждают прихвостни Соловьева, то почему все Роспаблики вчера в один голос кричали, что Дурову грозит 20 лет тюрьмы? Советник по безопасности Reuters погиб в Краматорске, когда российские оккупанты ударили по гостинице, где остановились журналисты. Россия ударила по Сапфиру ночью 25 августа. В результате обстрела было частично разрушено двухэтажное здание отеля. Повреждена также многоэтажка поблизости. Пострадали 4 журналисты, граждане Украины, США и Великобритании. Прокуратура сообщила, что войска РФ ударили ракетой «Искандер-М». Член команды Reuters, освещавший войну в Украине, пропал без вести, а 2 других были госпитализированы после удара по гостинице. Позже спасатели достали тело мужчины из-под завалов разрушенного отеля. Погиб член команды Reuters, 38-летний Райан Эванс. Бывший военный работал с агентством с 2022 года и консультировал журналистов Reuters по безопасности в разных точках мира. В частности, и в Украине, и в Израиле, и на Олимпиаде в Париже. Наши соболезнования. На этом, друзья, ставим многоточие. Продолжаем фиксировать агрессию врага. Продолжаем фиксировать наши победы. С вами в студии работала Яна Богославская. Еще обязательно увидимся.